Здравствуйте, меня зовут Виталий Юрьевич. Проживаю я в Калужской области. Недавно с семьей построили загородный дом. У нас очень много друзей и очень остро встал вопрос о постройке барбекю. У меня нету времени, потому что постоянно разъезды, работа. Поэтому стал искать, выбирать компании, которые могли бы мне в этом помочь. Долго искал, выбирал, ездил, смотрел. Нашел в Москве предложение от компании ООО «Камин Очаг». Решил не обращать внимания на расстояние, позвонил ребятам, договорились о встрече, съездил, посмотрел на их работы. Ребята приехали прямо в этот же день со мной, сделали замеры, отфотографировали местность, мы определили, где мы будем строить барбекю, оговорили сроки, финансовые все позиции. Работали очень слаженно, быстро. Нам все понравилось, никаких задержек по срокам не было, все было сделано так, как было оговорено заранее. Еще нам сделали приятный подарок в виде качественных шампуров, что немаловажно. Будем рекомендовать эту компанию друзьям, знакомым. Так что удачи вам, ребята, в вашем бизнесе. Вы делаете хорошие вещи.